Ребята, всем здорово! 1000 лет не было у меня видеороликов. И как вы видите, ролик начинается прям идеально с картинки. Темно, не видно. Рассказываю вкратце. Сегодня день соревнований по ловле хищника с твердой воды. В общем, кавказские хроники, или как это, кавказские разборки. Знакомые места, знакомые все люди. Ветра вроде бы сильного нету. Здорово, Санька, так наш. Здорово, Андрей. Сергей. Андрей, вы первый раз участвуете? Да. Ты нахуя сюда приехал? По натянутым ветром. Приветствую. Дядь Гера. Здорово. В общем, что происходит? Разделились ребята, делают метки. Мы поставили палатку вот такую здоровую здесь. В общем, чтобы кто-то погреться, кто-то не погреться. Сейчас поставим сюда печечку, натопим. Это для того, чтобы президент Федерации рыболовного спорта не замерз. Ну что, вон, видите, замерз. Что, Макс, изменилось-то с прошлого года? Здорово. Ну, в этом году я покажу вам, как надо рыбачить. Так что перед началом соревнований делаем зоны коллективно. Кто-то ходит, разматывает, кто-то привязывает. Открой. Сейчас одна рука. Макс, ты теперь оператор. Кто-то берет, завязывает вот эти штуки. Чтобы... Громче говори. Я тебе, блядь, сейчас пизды дам. Понял, блядь? Чтобы каждый участник понимал, где его зона после жеребьевки. Но это необходимо для того, чтобы в дальнейшем было понимание, так сказать. Иду. Давай. И делаем узелок. Все. Да. А что, ты снимать как ты перекручиваешь. Видишь, я как на рыбалке без инструмента не могу ехать. Да. Вот. Да. Ну это я вырежу, как будто это все я один. Ну конечно. Победители прошлого сезона. Дмитрий. Здравствуйте. Ну в этом году у вас жесткий конкурент. Да. Не конкурент, а как его называть? Вот, ну меня. Вот этот парень. Да. Я уже боюсь. Ха! Мой напарник Родион. Чё? Родион, если ты не выиграешь Дмитрия, ты же знаешь, я же тебе по дороге сказал, что с тобой будет. Я не пошутил. Материться можно? Мы это... Ты понял? Понял я. Все. Витя, а знаешь, почему я такой счастливый? Почему? Потому что у меня зубы красивые. От души? Да. Так, ребят. Ну что, построение. Официальная часть. Этого показывать я не буду, не сильно интересно. Тут сейчас я знаю, что будет. Витька. Привет всем. Здорово. Где видео новое? Вот будет скоро. Смотрите на канале Радыгин. А, на твоем? Не, я не снимаю. Почему? Да не хочу, какие соревнования снимать. Согласен. Ты в баню пошла? Да? Ты зовешь? Пойдем. Топи баню, погнали. Поехали. Витя, поехали. В баню. Нахер нам рыбалку. В баню. Поехали в баню. Да. А пиво есть? Ты жеребьевку не проеби. А? Да не проебу. Ой, запикаешь. Я же хороший. Да ничего не будет пикать. Ой, я за баню. Молодые. Молодые. Мы седые. Я не знаю, как получится снимать, я опять эту штуку забыл. Ну я буду ставить. Все, Серега он замерз. Думает, ну ее нахер, он сидел бы дома, там тепло.
Давайте, идите. Команда «Вулкан». Давай, Родион. Молодой своей молоденькой ручкой. Тяни. Держите, я его чтобы не видел. Давай. О, как я и хотел. 17 сектор. Нормально. Отлично. Санька. Болеем за команду «Вулкан». Один. Погнали. На 17 сектор. Shipwreck in a sea of faces. There's a dreamy world up there. Dear friends in higher places, carry me away from here. Travel light, let the sun eclipse you, 'cause your flight is about to leave. And there's more to this brave adventure than you'd ever believe. Bird's eye view, awake the stars, 'cause they're all around you. Wide eyes will always brighten the blue. Chase your dreams and remember me, sweet bravery, 'cause after all those wings will take you up so high. So bid the forest floor goodbye as you race the wind and take to the sky. You take to the sky. On the heels of war and wonder, there's a stormy world up there. You can't whisper above the thunder, but you can fly anywhere. Purple burst of paper birds, this picture paints 1,000 words. So take a breath of myth and mystery, and don't look back. Bird's eye view, awake the stars, 'cause they're all around you. Wide eyes will always brighten the blue. Chase your dreams and remember me, sweet bravery, 'cause after all those wings will take you up so high. So bid the forest floor goodbye as you race the wind and take to the sky. There's a realm above the trees where the lost are finally found. So touch your feathers to the breeze. Leave the ground. Bird's eye view. Awake the stars, 'cause they're all around you. Wide eyes will always brighten the blue. Chase your dreams and remember me, sweet bravery, 'cause after all those wings will take you up so high. So bid the forest floor goodbye as you race the wind and take to the sky. You take to the sky. You take to the sky. Рыба, блядь. А? Отпущу. Так, ребят, все. Машенька, твои впечатления расскажи. Холодно. Руки Холодно, холодно, но ничего. Ведь рядом с тобой мне горячо. Пусть падает, падает.
На плечо. Снег, стопочки надо. Ветер, холодно, блядь. Сергей, как вам впечатление о минусинских рыбаках, вот скажите? Отлично. Ну, кроме вот, да, некоторых людей, вот, допустим, ну, там как Родион, да, вот, не умеет рыбачить, да? В основном, да. Ну, что, думаешь? Вон, поймал. Да. Ну, а, допустим, что скажешь, вот Дмитрий Остриков, вот, который приезжает на наши чемпионаты, что, научился он у нас рыбачить? Нет, он вас учит. Он нас учит? Чему нас учить? Чтобы ты не сидел на ящике, а шевелился. Все понятно. Дело к награждению, ребят. Вот, там, смотри, банкет. Ёпта. Да думаю, с кем въебать. Так, что тут у нас, наливают? А? Так, подвиньтесь-ка. Ого, ого. Что пустишь, дядь Вов? Заходи. Ага, на огонек-то пустишь, я вон. Всё, тут все наливают. Все нормально. Мне надо помочь открыть, у меня тут сил нет. Ну что я могу вам сказать? Сейчас будет он взвешивание. Вон там это, мальчики. Народ стоит. Ну а мы ради согреву 50. Конечно, заходи. Ради согреву 50 грамм. Я вот так. Что там у нас? Ни хрена! 2 килограмма! Ёпрст, это 0, что ли? Так. Стыдно даже, блядь. Видал, бигфиш, смотри. О! 300 грамм почти. Вот это тот самый, да. Я ж тебе сказал, бигфиш. Че вы? Радыгин поймал его. 252 грамма. Ну прибавь маленько. Мы с Сань друзья. Ты на весы надо надавить. Ай, не. Ну, Родион, ну ты даешь. Награждение. Ну что, Родион? Че? Ну вот просто скажи, что облажался. Это ты обосрался, а не я. Облажался. Я больше говорю. тебя поймал. Я, кстати, не срал. Ну, облажался, ладно, допустим. Как ты будешь вот свою вину? Сочтемся. Ты же мне сказал, что мы 100% Я не победим. говорил такого. Ты говорил. Я не говорил. Говорил. А не было, не чеши. Хочешь, спрошу, у кого хочешь. Давай. Маша, а, Маш, смотри, он же говорил, что мы выиграем, ну, мы выиграем, наша команда выиграет. Да, говори. И что? Ничего тебе слышно было на заднем плане. Так и я вырежу. Мы выиграем, наша команда выиграет. Не знаю, я говорила, что наша команда выиграет. Да ну ты скажи, да, говорил. Да, говори. Двадцать второе место команда «Оптимисты». Уже не последний получается, да? Отойди. Витька, Витька. Витька, минусинский рыболов. Отличный приз. Вот это да. Так, 21 место. 24 регион. А мы какие? Где-то чуть 12. Вон они. Не хотят выходить. Макс. Макс, Васька, красавцы. Твикс. Дядя Вова с Надей. 20 место. 19 место, команда «Все клево». Так. Так, это у нас первый раз участвовали. Молодцы. Поздравляем. Или Сергей участвовал в прошлом году? Нет? Ну тут-то нет. Вам тоже, ребят, по 1000 рублей сертификаты. Приходите, прибарахлитесь, что-нибудь себе приобретете. Давайте похлопаем. 15 место, команда нынче скромно себя показала, улов 100 пудов. Обычно Вот. они там, Так. вот тут поскромнее, ребята. Очень странно, все у них есть, лески, тонкие, мормышки, все есть. Ну, добавим по одной мормышке по спортивной.
Вот. И по сертификату вам тоже. Спасибо. А почему тем по 1000, а эти по 500? Потому что они упакованы. Надо было проиграть вам. — 17 место команда Лучших. «Вулкан». Иди сюда! Безучебный. Кого? В общем, ребят, так что... Такими рыбами и 17 место, это вообще... Зачем ты ее взял? Мне еще стыдно. Это он ее поймал. Дай брелок. Кого? Не было бы столько. По сертификату. Опять 500. Да что такое-то? Почему тем по 1000? Она... Давай не возникай, а. Пошли. Держи. Тебе от меня. Ладно. Тебе. Возмещение. За моральный ущерб. Да. Убери его, мне стыдно, блядь. Держи леща. Спасибо вам за участие. Мормышечки сами выберите, кому какую. Это мое, ему не надо. Его много. Все? Холодно, блядь. 12 место, это у нас гости из Красноярска, команда Северная Аляска. Те самые спортсмены, которых все боятся. Если бы мы Спасибо им леску большое не за отрезали, да, так может и выиграли бы. Вам подарочек. По удочке. Спасибо. Благодарю за участие. Блядь, как холодно. Подарок. Спасибо за участие. Спасибо, благодарим. Холодно, блядь. Холодно-то нахуй. Место команда Кавказ. Не смогли мы тебя все-таки вчера вырубить, да? Серединка, Вообще прям, первый раз учил. серединка прям сразу залетел. Почти в стоп. Ну надо это поддерживать. О, спортивной кормушечки по такой, по хорошей. Есть такая. Да, подари мне тогда. У тебя зачем две? Может, что при... Давайте, ребята. Что это? Десятое место с результатом 428 грамм занимает команда Вечно Молодые. Топ-10, ребята. Как ощущения? Замерзли? Сильно старались. Вам сертификат по 1000 рублей и по спортивной мормышечке. Спасибо. Девятое место с результатом 520 грамм команда Рыбанутые. А ему-то какой сертификат? Он в магазине его. Вам тоже по спортивной удочке и по лесочке по спортивной. Ха-ха, хрен вам, а не сертификата. Спасибо за участие. Восьмое место с результатом 624 грамма занимает команда МЧС. Это вы победители своих соревнований, да, мне рассказали? Спортсмены. Ребят, вам по ящику. Спасибо поголовному. Спасибо за участие, что приехали к нам, поддержали. Седьмое место с результатом 626 грамм команда Блесна. А что это вы хохотали там стояли? Что как будто не поймали Ваш ничего. первый тур хорошо сложился, да, наверное? Потом похуже, да, стало? Потом хуже. Ну, понятно. Ну, вот первый тур. Сняли чистки со своей зоны, заняли 6 место. Ребята, вам по 1000 рублей сертификат и по мормышке, по спортивной. Спасибо за участие. Шестое место с результатом 632 грамма занимает команда «Реальные пацаны». Это у нас один из первых разрядников с города Минусинска. По зимней мормышке же ты заработал, Игорь? Вот. Так, держите вам также по мормышечке, по спортивной.
каждому по одной и по сертификату на 1000 рублей. Спасибо. Вам спасибо за участие. 646 грамм и 5 место — это результат прошлогодних победителей команды «Спартанцы». Что, понижением? Спасибо. Вас больше не возьмете инструктировать. Ну да. Я еще не спрашиваю, это может быть такой, правда, ход, чтобы потом парни вам так... Вот, как спортсмену. Спасибо. Так, вы оцените. Конечно. Спасибо за участие. Кавказский разбойник. 776 грамм и 4 место — это команда «Кавказские разбойники». Когда же я дождусь, что эта команда наконец-то выйдет в призы? Потому что ты их щукарями не обозвал. Ну, по традиции, за деревяшечку мы дарим что? Поджопники. Ну, ладно, еще по-мормышечке вам. Это вам стимул. Ну, руку дайте пожать. Спасибо за участие. Спасибо. Так, ну и вот сразу чувствуется уровень призовой тройки. 1 килограмм 202 грамма. 3 место, команда «Клевые». Молодцы. А что Серега-то вышел? Ты не Наша поймал гордость. А мы поймали поровну. Там вот такие вот красивые медальки. Мария, Ваню повешаем. тебе теплые рукавички, которые муж зажег тебе покупать. А тебе ящик. Ну, всё. Маша, Так, конкурентная борьба, килограмм 250 грамм, 252 грамма. Команда «Братья». Ну, я вас поздравляю. Вы, наверное, единственные из тех, кто ушли в плюс. Да? В прошлом году были третьи, а в этом году вторые. Вот, наверное, вот так будет пропорционально вам. Если И все, хватит, и по деревяшке надо. Все? Маша, дай телефон твой. Ну, вам приз эхолот, практик 6М. Ребят, Ого. пользуйтесь. Хороший прибор. Делить-то будете. А не братья, вот как бы поделят. Леха, погоди секунду. Камеру. Гроссмейстерский результат. 1 килограмм 280 грамм. Ну, наконец-то я могу поздравить Анатолия, что он добился, и Андрея. Выходите, команда «Рыбоголики». Поздравляю. Все, спасибо. Тут пропорции не знаю, как соблюдать. Да, примерно одинаковые. Примерно так. Да. Анатолию Ивановичу понравится, наверное. Анатолий Иванович. Подарочек каждому, карповое кресло. Встаньте сюда, Леха. Хотелось бы отметить по традиции самого молодого участника, Родион. Молодец. 19? 18. Ты бы лучше на учебу возобновил. О, Отчислен скоро из Отчислили рыбалки, его. да? Ударники. Ага, ударник. Спасибо большое. Молодец, что участвуешь. Участвуешь и в летних, и в зимних теперь начал. Ну и самого взрослого участника отметим. Геннадий Снегирев, где не вижу. Вот он, пойдем. Отгадай. 76. 75. Ну, эта штучка уже многим знакома, наверное, по нашим гонкам на лодке. Горн, сигнальный горн. Медведей пугает. Спасибо, что участвуете. Так, все у нас по спорту, да? Но теперь надо будет сделать обязательно, давайте общее фото. Я думал, На фоне Кавказских гор, наверное, сделаем. да и выпить надо всем. Холодно-то. Вот кто стоит вот так, Да что, Серег? Все хорошо.
Я ее засушу нахуй и повешу его. Ты ее на решетку пожарь. Да, с хуями. Lifetime in repeat.